органов и каких-то оснований в нарушении проходимости верхних дыхательных путей мы выраженных с вами не обнаружили, но напомните все-таки основная жалоба, с которой вы ко мне пришли. Храп беспокоит вас или ваших близких в большей степени? То есть вы от него не просыпаетесь? Нет. Дневной сонливости у вас нет? Курите ли вы? Да. Курите ли вы перед сном? Да. За сколько по времени до сна вы курите? Ну, за полчаса. За полчаса, да. А частота сколько сигарет в сутки? Ну, пачка. Понятно. Скажите, за последнее время не было ли набора веса? Нет. В этом весе вы давно. А как давно ваши близкие отмечают храп? Не знаю. Моих правда не знаю. 5 или 10 лет? Больше, Сложность? Больше, да? Смотрите, в связи с тем, что это все-таки ночные проблемы, имеет смысл в связи с важностью данной проблемы ее оценить объективно. Я помню, что у вас были эпизоды микрокровоизлияния в склеру глаза, да? И они были сопряжены, вероятнее всего, с повышением давления. А вот этот эпизод, он был все-таки с утра вы его обнаружили с микрососудами кровоизлиянием в глазе? Ближе к вечеру. Ближе к вечеру. Ну вот здесь важный момент, опять же, гипертонический криз, он может возникать, если там под маской храпа встречается синдром обструктивного апноэ сна, в данном случае мы должны проверить, что же с вами происходит во сне. И для этого мы имеем на сегодняшний день в нашем научно-исследовательском институте возможности портативного обследования пациентов, когда пациенту не надо госпитализироваться в стационар, поскольку в ряде случаев, когда мы госпитализируемся, эффект белого халата, согласно, срабатывает, да, и пациент иногда может не заснуть. А в этой связи у нас имеются портативные системы. Я думаю, что диагностика с помощью такой портативной системы WatchPad 300, вот она здесь проиллюстрирована, одна из таких новейших разработок наших коллег зарубежных, которая позволяет вам выдать прибор, с которым вы будете спать в своей квартире. При этом, как видите, количество датчиков очень маленькое. Вот можно по вот этому спящему мужчине понять, что у него только как в виде часов располагается прибор, датчик, который располагается на указательном пальчике, и еще скрыт от нашего обзора датчик, который располагается на груди. И недаром на нем изображена как электрокардиограмма, поскольку он смотрит и положение тела, а в целом прибор смотрит и частоту сердечных сокращений, как наше сердечко будет реагировать на те изменения, которые могут возникать во сне. И самым грозным изменением могут быть остановки дыхания во сне, которые могут иметь разную степень тяжести от легкой до тяжелой, самой угрожающей в отношении риска внезапной смерти во сне. Как видите, это такая нанотехнология, которая по пульсовой волне, иллюстрируемую с указательного пальца, может нам дать полную информацию, что же происходит в организме. Вы готовы поспать с данным приборчиком? Почему нет? Смотрите, я сейчас покажу, как выглядит это в реальности. Значит, приборчик вот такой портативный. И мы с вами попробуем его разместить на руке, чтобы вы поняли, как это работает, и доставляет ли это выраженный дискомфорт или нет. Вы правша или левша? Правша. Тогда, пожалуйста, дайте мне свою левую ручку. Мы разместим приборчик у вас, как видите, синхронно, как часы практически. Размещаем. Сейчас мы пробно делаем тестовый, скажем так, контроль. Обратите внимание, вот это тот датчик, который будет располагаться на указательном пальчике. В данном случае у нас структура пациента нормальная, абсолютно строение указательного пальчика, нет избыточной массы тела, либо очень худого пальца, поэтому мы по классике размещаем на указательном пальце. Прошу вас погрузить пальчик до конца. И достаточно герметично пальчик будет фиксирован. Дальше. Значит, у нас есть вот такой вот датчик, о котором я вам говорила. Видите, здесь как изображение, как сердцебиение. Значит, этот датчик будет нам позволять фиксировать ваше положение тела, фиксировать ваш храп. Прошу вас нащупать еремную вырезку. И чуть на 1 сантиметр отступить вниз. Да. Значит, здесь будет, когда я буду выдавать вам прибор, здесь будет размещаться специальный скотч, с помощью которого вы разместите, как я уже сказала, на 1 сантиметр от еремной вырезки данное устройство. И лучше фиксировать провод
обычным бактерицидным пластырем для того, чтобы не запутаться ночью, поскольку особенно пациенты с нарушениями дыхания во сне спят достаточно беспокойно. Как спите вы, мы узнаем только после ночной диагностики. Мы еще можем проанализировать структуру сна. То есть если у нас глубокий сон, если у нас сон сновидений, или у нас глубокий сон вообще отсутствует по причине остановок дыхания во сне. Поэтому будем знать обо всем. В том числе, если вы будете вставать среди ночи, то, соответственно, мы тоже узнаем обо всех ваших перемещениях, поскольку вот в этой системе, казалось бы, маленькой, но встроен еще и датчик движения. Поэтому это позволит нам дифференцировать, когда вы спали, когда вы не спали и в каком положении остановки дыхания во сне возникали. Размещение прибора только когда непосредственно вы идете ложиться спать. Когда же вы встаете, уже понимаете, что вы начинаете новый день, вы просто смело снимаете, не выключая, что очень важно, поскольку система оснащена одноразовым датчиком. Как только прибор снимается с вашей руки, информация вся блокируется. И далее она будет доступна нам для считывания с помощью компьютера. И мы уже узнаем, что с вами происходит. Для того, чтобы нам сейчас систему запустить, нам нужно будет ввести ваши паспортные данные с помощью персонального компьютера и, соответственно, запрограммировать данный датчик уже под ваши данные. И сама технология чем важна, что это персональный подход к каждому пациенту. Удобный, как видите, да, без множества систем. Повторяю, вести себя максимально непринужденно. Единственное, есть ограничения в виде каких-то нестандартных посещений сауны, бани накануне обследования, приема алкоголя, соответственно, физических нагрузок. Если вы регулярно спортзал не посещаете, то лучше не делать это накануне обследования, поскольку есть определенное влияние гормонального фона, что может несколько исказить в том числе и данные объективной диагностики. Вопросы у вас? Да нет вопросов. Значит, если какие-то моменты будут неясны, есть прекрасное видео, скажем так, иллюстрация, как прибором пользоваться, и век современных технологий с использованием телефона, мы тоже с вами можем это приложение всегда пациенту скидывать для того, чтобы короткий ролик освежить в памяти вопросы размещения прибора, пациент перед сном посмотрел. Сейчас мы с вами с помощью персонального компьютера откроем программу. И данные эти, надо сказать, что они будут храниться на датчике достаточно долго, причем приборчик будет синхронизироваться с программным обеспечением, которое установлено. Все достаточно просто, занимает мало времени. Мы открываем программу и, соответственно, набираем данные пациента. В данном случае паспортные данные пациента, имя, дата рождения. Очень важно, что параметры анализируются еще с учетом веса пациента. Заранее мы у пациента измерили обхват шеи, в данном случае это тоже обязательная строка. Мы сохраняем эти данные, соответственно, и прибор запрограммирован. И, соответственно, до встречи завтра, когда мы через компьютер загрузим ваши данные и обсудим результат. И поймем, храп ли это, или все-таки эпизоды апноэ случаются, и какой они носят характер. Понятно. Тогда мы с вами прощаемся.